Если родители тебя не научили, готовим дом к Новому году и отмываем холодильник. Первое. Выключаем, либо вытаскиваем вилку из розетки, либо отключаем кнопкой на панели. Второе. Начинаем с дверцы. Снимаем все полки и контейнеры, моем их отдельно. Протираем саму дверцу и обязательно резинку. Там всегда скапливается грязь. Совет. Сделай фото до, чтобы потом быстро все поставить на место. Дальше переходим к основному отсеку. Достаем полки и ящики, все моем, протираем стенки и возвращаем обратно. В конце средство от запаха или просто открытая пачка соды. Включаем холодильник обратно и готово. Сохраняй, пригодится перед праздниками.